Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться. И корова, и волчица, и жучок, и червячок, и медведица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит. И пришла к Айболиту лиса. Ой, меня укусила оса. И пришел к Айболиту барбос. Меня курица клюнула в нос. И прибежала зайчиха и закричала. Ай, ай, мой зайчик попал под трамвай. Мой зайчик, мой мальчик попал под трамвай. Он бежал по дорожке, ему перерезало ножки. И теперь он больной и хромой. Маленький зайка мой. И сказал Айболит, не беда, подавай-ка его сюда. Я пришью ему новые ножки. Он опять побежит по дорожке. И принесли к нему зайку, такого больного, хромого. И доктор пришил ему ножки. И зайка прыгает снова. А с ними и зайчиха-мать тоже пошла танцевать. И смеется она и кричит. Ну, спасибо тебе, Айболит! Вдруг откуда шакал на кобыле прискакал. Вот вам телеграмма от гиппопотама. Приезжайте, доктор, в Африку скорей и спасите, доктор, наших малышей. Что такое? Неужели ваши дети заболели? Да-да-да, у них ангина, скарлатина, холерина, дифтерит, аппендицит, малярия и бронхит. Приходите же скорее, доктор, добрый, Айболит. Ладно, ладно, побегу, вашим детям помогу. Только где же вы живете? На горе или в болоте? Мы живем на Зинбари, в Калахарде и в Сахаре, на горе Фернандо-По, где гуляет Лимпопо по широкой Лимпопо. И встал Айболит, побежал Айболит, по полям, по лесам, по лугам он бежит. И одно только слово твердит Айболит. Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. А в лицо ему ветер и снег и град. Эй, Айболит, воротись назад. И упал Айболит и лежит на снегу. Я дальше идти не могу. И сейчас же к нему из-за елки выбегают мохнатые волки. Садись, Айболит, верхом. Мы живо тебя довезем. А вперед подскакал Айболит. И одно только слово твердит. Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. Но вот перед ними море. Бушует, шумит на просторе. А в море высоко ходит волна. Сейчас Айболита проглотит она. О, если я утону. Если пойду я ко дну. Что станет с ними? С больными? С моими зверятами лесными? Но тут выплывает кит. Садись на меня, Айболит. И как большой пароход, тебя отвезу я вперед. И сел на кита Айболит. И одно только слово твердит. Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. И горы встают перед ними на пути. И по горы начинает ползти. А горы все выше, а горы все круче. А горы уходят под самые тучи. О, если я не дойду, если в пути пропаду, что станет с ним, с больными, с моими зверями лесными? И сейчас же с высоткой скалы к Айболиту слетелись орлы. Садись, Айболит, верхом, мы живо тебя довезем. И сел Айболит на орла, и одно только слово твердит. Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. А в Африке, на черной Лимпопо сидит и плачет в Африке печальный Гиппопо. Он в Африке под пальмою сидит и на море из Африка без отдыха глядит. Не едет ли в кораблике доктор Айболит? И рыщут по дороге слоны и носороги и говорят сердито, что ж нету Айболита? А рядом бегемотики схватились за животики. У них, у бегемотиков, животики болят. И тут же струсят, визжат, как поросята. Ах, жалко, жалко, жалко бедных струсят. И корь, и дифтерит у них,
и оспа, и бронхит у них, и голова болит у них, и горлышко болит. Они лежат и бредят. Ну что же он не едет? Ну что же он не едет? Доктор, Айболит! А рядом прикорнула зубастая акула. Зубастая акула на солнышке лежит. Ах, у ее малюток, у бедных акулят уже 12 суток зубки болят. И вывихнула плечико у бедного кузнечика. Не прыгает, не скачет он, а горько, горько плачет он. И доктора зовет. О, где же ты, доктор добрый? Когда же он приедет? Ну вот, поглядите, какая-то птица все ближе и ближе по воздуху мчится. На птице, глядите, сидит Айболит. И шляпой машет, и громко кричит. Да здравствует, милая Африка! И рада и счастлива вся дотвора. Приехал, приехал! Ура, ура! А птица над ними кружится, а птица на землю садится. И бежит Айболит к бегемотикам, и хлопает их по животикам. И всем по порядку дает шоколадку, и ставит им градусники. И к полосатым бежит он тигрятам, и к бедным горбатым больным верблюжатам, и каждому гоголем, каждого моголем, гоголем-моголем, гоголем-моголем, гоголем-моголем почует. 10 ночей болит, не ест, не пьет, не спит. 10 ночей подряд он лечит несчастных зверят и ставит им градусниками. Вот и вылечил он их всех, Лим-по-по. Вот и вылечил больных, Лим-по-по. И пошли они смеяться, Лим-по-по. И плясать, и баловаться, Лим-по-по. И акула-каракула правым глазом подмигнула. И хохочет, будто кто ее щекочет. А малютки-бегемотики ухватились за животики и смеются, заливаются. Так что дубы сотрясаются. Вот и гиппо, вот и попа. Гиппо-попа, гиппо-попа. Вот идет гиппопотам. Он идет от Занзибара, он идет к Килиманджаро. И кричит он, и поет он. Слава, слава Айболиту! Слава добрым докторам!